Привет всем. Устал писать, блядь. Решил записать видео. Ну, проблема такова. Он лежит, моторчик М112, который стучал у меня. Вот. После некоторого простоя появился стук. Начал копать, думал, блин, опять что ли, блядь. Вот, думаю, наверное, пальцы стучат, может, бензин херовый, может, мотор такой херовый попался, но сейчас покажу. Он, конечно, иногда проходит, но иногда появляется стук. Вот такой характерный стук. Прослушал я весь мотор. Когда стучало ЦПГ, звук шел по всему мотору. А тут, получается, по ходу движения в левом коллекторе. Вот. Но более отчетливо слышен он снизу. Из-под машины. Ну тут сейчас, вот я говорю, то тихо, то сильно. Начал копать. Шумно начали работать форсунки. Начал выкручивать свечи. Значит, это из первого цилиндра свечка. А это вот из третьего. Да, похоже, что как будто масло жрет. Вот они. Масло в резьбе. Нагарчик есть. Но нет у меня тех свечей с того мотора, в котором жрал масло. Там вообще жопа была полная. Суть такова разговора. Скинул одну форсунку. Мотор, да, троит, но работает тихо. Вот такой вот стук она бывает тоже, как я думаю. Вот. Буду менять форсунки. Посмотрим. Одну, скорее всего, потому что все остальные нормально работают. Получается, одна хреново. Так что, ребят, не знаю. Не покупайте Мерседес. Если хотите какой-то секс, лучше заведите девушку.